наши! С вами Даша, и сегодня мы поиграем в Minecraft Pocket Edition на версии 0.15.7. И сегодня я снимаю не одна, а с Руфиной Сагой и Иваном Безгусковым. Всем привет! Всем привет! Всем привет! В этой серии я буду делать комнату. Да, и ты себе будешь обделывать. Короче, вот... Я начну делать. Короче, вот держите, вам куча дерева, которое я надыбала за кадром. Короче, вам очень много дерева даю. Оно вот в этом сундуке, вот. Видишь, который я открыла? Вот. Ты в волшебной комнате. Подожди, я тебе хочу нормального дерева. Я взял какой-то тут не возьму лучше березы. Он у нас есть береза? Да, у тебя Ну поищи в сундуках, у нас точно есть. Ой, я лаву нашла сразу. Кирочка. Аккуратно все. Кому Меня сейчас заставят уйти. у тебя нету блоков, да? Да, нету. Давай я тебе сейчас дам Я это блоков. сейчас сама добуду. Так, где моя комната? Около меня. Где ты? А ты меня... Давай, Ваня, ко мне иди. Вот, видишь? Подожди, я к Руфине иду. Да. Сейчас я Руфина. Так, здесь получается твоя комната. Да. Руфина, ты копаешься, знаешь, где твой камин будет стоять? А, В другую комнату куда? Ваня, ну иди. Да тут будет по всю стену камин. ты меня пытаешься вставить это все. Вот туда копайся, куда. Вот здесь копайся. Хорошо. У тебя есть кирка? Ваня, да, я ж чем-нибудь копаюсь, да? У меня есть. А, кстати, я забыла вам сказать, что у меня, короче, Да, стоял мод, который вещи возвращает. И только лишь одна вещь где-то тут валялся. Там где-то тут должна быть Руфинина волшебная алмазная кирка. Потому что я помню, что я пользовалась волшебной Руфининой киркой. Она как называется? Чё? Какая-то. Алмазная кирка. У меня Она зачарованная У была. меня Кирочка. Серьезно? Да, я Кирочку себе взяла. Да, это Руфинина кирка. Тебе надо Кирку? Давай пока я копаю. М, Давай тебе железо. Я забыла, что я ее Иди пере... сюда, где ты? Сейчас я приду. Я у тебя, я у тебя. Всё, пойди. Давай, держи. Так, я тебе сейчас дам. Блин, Кому дать еду? я копать. Да, я уже. Дай мне пальцы. Вот я вставила. 3 блока наверх делай. У меня и так на 3. Раз, два, три. У меня тут 2. Ой, да, почему? Давай наверху ты пока просто продолжай, а я Дать вам еду? Люди. Не надо. Нету. Блин. Я еще даже... Жракать она решила. Очень громко, кстати. Очень неудобно. Краешки сидеть. Ой, давай, Даша. Вы не видите, но мы тут втроем сидим. Да, я просто... Все, Ваня, это все твоя комната. Давай еще на один блок дальше и все. Ваня, ты опять микрофон закрываешь. Ой, Я привыкла уже вот так вот держать телефон. подожди. Так, я не закрываю микрофон? Вот тут микрофон. Даша, так. Так, сейчас решим с микрофоном. Вот это. Не знаю, что тут микрофон. У меня микрофон. Все нормальные люди неполадки Да? решают за кадром, Нет, это отсюда же а мы звук. прям здесь. Нет, там же звук идет. Короче, когда ты разговариваешь, ты же не вот сюда говоришь, а вот сюда, и он где-то вниз встроен. Простите, ребят. Это были технические неполадки, сейчас мы их устранили. Да. Просто потому что у Вани очень плохой звук, и поэтому... Все, Ваня, вот твоя комната, можешь ее обустраивать. Ура. Ой, так, я сначала себе сделал... Нет, я не буду делать. Я пошел в общую комнату. Короче, это еще не последняя серия. Мы говорили, что это была последняя серия, но на самом деле нет, потому что у нас еще очень много планов на этот сезон. И, может быть, он будет и подлиннее. Я нашла изумруды. Добывай. У нас очень много изумрудов, поэтому... Тоже моя боюсь. У нас...
Ой, я Господи. булыжником начала добывать. А вот они, верстачки. Блин. Все, я добыла изумруд, и теперь я боюсь в своей комнате. находиться. А я в верстачке скрафтю себе. Зачем? Я скрафтю себе доски. Даша тут изумруд положила. Ладно, кому не можешь положить. Там еще чуть-чуть алмазов, но я вам не доверяю алмазы. Даша, проверь, что у тебя сохраняет. Ой. Что мне идет? Запись? Нет, сохраняются Так, вещи. мне двери... А что у тебя время где? А, точно У время. меня из-за этого вылетает. Так, что я хотела сделать? Я хотела сделать... кирпичи у нас есть? Мгм. Где? Все отлично, у меня теперь Где есть кирпичи? пипец как много досок. Даша, где кирпичи? Кирпичи? Зачем тебе кирпичи? А камин из чего делать? Ну, блин. Можешь... Я пошла в ад пока. Я иду в ад, знаешь зачем? Ваня, мы в ад, ты тут оставайся. Да, я бы делаю себе комнату. На, Руфина, стой! Стой, я тебе сейчас адский камень дам. Не надо мне адский камень. Ну, это надо, чтобы Я хочу камин... портал просто. Выходим, я вышла. Ну, Руфина... Давай. Мне тоже адский камень возьми немного. Да, Я Руфина, пойду в ад. добудь 3 свидания. адских камня. Тебе надо... Ваня, ты есть хочешь? Нет. да. У меня всего Я одна. слышу адского Слышишь? слизня. Слышала. Нет, еще слышу. Так, вот Может, здесь. Ой, где это появилось? Так, Ой. я копаю. Я вот сюда, короче. Руфина, оно помечено. Где? Вон туда иди. А, все понятно. Я адский камень собираю. Делать нечего. Адский камень. Мне тоже, потому что Руфина должна будет дать. Да. Я У нас погуляю в немножко каком-нибудь по аду. сундуке есть фигня У эта? меня есть хлеб, я тебе его сейчас А дам. мне нужен этот. Фигня. Адский камень, может, называется. Так, все. А кирпичи? Все такое легально. Ваня, вот тебе задание есть. Тебе надо подняться наверх и добыть кучу глины. Потом Ой, как я? Я горю, как это ни странно, я горю. Даша, принести воду, принеси воду, я горю. Я этот нашел. Я как-то начала гореть почему-то. Я вот тут стояла, Я горю. добуду Всё. эти. Изумрудик. Ну да. Короче, если что... Так, сколько? Я добуду двери, где они? Вот, 6 дверей. Кому двери надо? Зачем тебе дверь? Зачем ты скрафтил двери? Вот, Короче, двери. все возвращаемся домой и сейчас будем спать. Иди нафиг. Чё, ну Даша, мы что? все равно под землей, какой нам Да, свет уже нужен? ночь. Боже мой, мне немножечко не хватило на тот остров. Я не хочу просто, чтобы зомби спавнились, потому что Ваня сейчас я пойду за глиной. Так что идем все спать. Хорошо, я возвращаюсь. Я иду. Ваня, ты спишь не внизу, это Руфиня на кровать. Ты Где? спишь Мне наверху. пофиг, на какую кровать я А буду где спать. я? У меня еще даже комнаты нету. Даже куда им пускай ляжет уже. Вот. Я сейчас найду Видишь, первую, ты тут будешь первую спать. кровать, которая мне попадется в глаза, и я лягу. Давай в на неё. нее. Вот на эту. Ваня, ну ты на мою. Ой, я нашла кровать. Да Все, ни о я чём легла. не Я было. легла. Ладно, я ложусь. Ты ложись на свободную кровать. Я? Да. Да, быстрее, Ваня. Ничего страшного, что там Руфина немножко поспала. Пару раз. Я тебе сейчас Все, я пошла в ад опять. Да. Ваня, там вот, короче, в этом сундуке есть шерсть. Я знаю, а нет, спать нельзя в аду, она Сундуки подорвется. есть, да? Да? Да, ты что, не знала? Нет. Пипец. Так. Я кушаю стейк, пока иду в ад. Нормально? Откуда у тебя стейк? Я его забрала из сундука, где ты спала. Там был стейк? Да, там еще баранина. Там была баранина? Ваня, Нет, там не было баранины. Ваня, Блин, Так, я, оказывается, такая тупая. У меня был камень, а я сижу вот тут. горит. Так, Фигню придумала. Так. И доски у меня есть, пойду кровать. так, я возьму себе морковку, потому что морковка это очень хорошо. Молодец, а я буду делать... я буду творить. Я одну кровать. Там же все
серая шерсть есть. Там их 4 штучки. Я уголь адский добываю, потому что он опыт дает. Вот в этом сундуке самый первый шерсть, видишь? А нет, вот самый первый сундук. Залезли. Еще залезаем. Набираем. Я жрачку Ване забыла. На Ване хотела жрачки немножечко. Сколько мы именно... Ой, спасибо за жрать. Обязательно пожру, когда у меня... Сколько времени мы сидим? 10 минут. 10 минут. Сколько секунд? У тебя 25, у нее 30 уже. Так, возьму... Кошмар, кошмар. Ладно, Руфина, короче. Я хочу камень. Ай, что я ударила? Я ударила. Такой возьму. Короче, я пошла... Блин, у меня даже лопаты нет. Почему я такой бомж? У меня даже лопаты нет. Да, что только поняла, что ты бомж. Я нашла свину зомби. У меня есть кроватка. Можно я ударю свину зомби? Нет, он тебя убьет. Нет, я его убью. Кроватка не в том месте поставилась. Ой. Все. Пойду к себе в комнату. Я даже не знала, что тебе лопаты, потому что я молодец. Ой. Я смогу сделать тебе ровно одну лопату. О, почему меня так тупит? Ой. Небольшие технические Не проблемы. надо слушать. Ой. Смотреть Ваня на видео с наушниками. Будет очень больно, когда вот это всё Это мое видео, это у меня. Мне прислали то, что, блин, мне принесли какое-то ювелирное украшение, мне надо сходить цветы смс за ювелирным украшением. Я нашла что-то, и Это вон там кварц забывай, мне нужно... Что это, что, гравий, что ли? Что это вон там, вон там, У вон? меня очень много... Коричневое, это песок душ. Кварц тоже добывай. Мне для Алсушкиной комнаты нужен кварц. А я для камина добываю. его. Да. Да, кстати, для вашего камина я имела в виду. У вас будет камин, у меня бомжатская комната, потому что... У меня тоже будет камин. Да, у вас Что тут это будет такое? камин. У меня очень много булыжника. Из булыжника что-нибудь можно сделать? Я бью стекло. Да. Стекло. Много чего можно сделать. из Светящийся булыжника. камень. Например, взять и положить его в сундук. Но потом я из него что-нибудь скрафчу. Слушайте, у меня есть одна... Интересно, в каком месте у меня будет стоять? Вот здесь вот. Нет, здесь я сделаю телевизор. Вот сюда, где стена голая, чтобы доски не загорелись. Я его сделаю встроенным. Ну ладно. Ой, что меня бьет что-то? Блин, Там лава. твоя внутри. лава, блин, Руфина, твоя лава. Ты меня чем зажигает. закрывала? Ломай, у Руфины то же самое. У Руфины вчера... Блин, закрывай все булыжником, Ваня! Ваня! Ваня, не знаю, У боже меня мой. горит Или все. жопу. Руфина, блин. Я что ли виновата, что там лава появилась? Ваня, привет! Я тоже горю. Так, я тебе ничего не могу помочь, потому что я ничего не У вижу. меня сейчас 4. Так, тихо. Это Я всё- Ваня, ты заложил вход, чтобы я могла запустить воду. Короче, я сейчас приду. Очень быстро. У меня все лагает. Просто. Посмотрите. Тупая лава. Да, Закрой источник. Иди быстрее закрой источник. как? Блин, ты знаешь вообще, где я? Смотри, где я. Просто. Сейчас я обратно. Мама, без меня вы там не выживете. Я не могу, у меня Да, все блин, из-за лагает. этой лавы все, у меня, блин, весь дом. Да, у Весь Руфина то же дом. самое. У Руфины нету досок. Были, они все сгорели. Надо сначала, поэтому Я я по- все заделала. Боже мой, за мной какой-то фигня квадратная. Короче, тут все квадратное, а я говорю, что фигня квадратная. За мной адский слизень, я его побью. Ага, боже мой, почему меня так лагает? Просто Ходи. из-за того, что ты в аду. Выходи. Сколько мы снимаем? Все, мы уже должны заканчивать через немного. Там еще немножко 16 минут. А сколько Еще можно выходит- снимать? на Еще стриме? выходит видео. У вас 16 минут. больше 20 минут, он вылетает.
Ура, я возвращаюсь домой. А я закрыл тупую. Ой, мне показалось. Я буду... А, боже мой, у меня так тупит, Руфина. Давай бегом домой. Я нашла дырку. Фина, Сейчас иду как домой. ты домой попадешь? Легко, я тут сделаю мостик где-то. Так, тихо, Почему мостик меня там так должен быть. лагает? Меня так лагает. Если я не вернусь домой, знаете, я была... Я что-то Смотри, сделала. как у меня дом попортился. Вообще Найдите меня. Как? Идите в ад и найдите меня. Нет, я не хочу. Руфина, из-за того, что ты в аду, меня жестко лагает. Я нашла, по-моему, тут мне... Да, нашла место. надеюсь. Все, что сейчас меня вернусь, тоже сейчас честно нравится. вернусь, сейчас поем. Меня так лагает. А я буду говорить прощальные слова. Всем спасибо за просмотр. С вами была я, Даша, Руфина Сага и Иван Безбудков. Надеюсь, что вы поставите нам лайк, напишите хороший комментарий, напишите, в чем наши ошибки. И подпишитесь на наш канал. Да, И всем пока-пока-пока. Пока. Всем пока.